Я житель города Красный Лиман, после начала боевых действий выехал на территорию Российской Федерации, где проживал в городе Санкт-Петербург. После чего приезжал на территорию ДНР с мотором, там, там, как, После осознания того, что мои действия были неправильными, решил искать путь домой. После чего нашел на программу на тебя в дом. или на тебя чекают в дом. Обратился, меня встретили, приняли, в дороге, пока претензий не имеют. Здесь помогли. Війну, парні, Короче, стаття 260 Кримінального кодекс України. стаття 284, 288, 314 України, суд ухвалили. Клопотання прокурора задовольнити від кримінальної відповідальності за частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України. Кримінальні права у сході кримінального правопорушення предбачено частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України закрити. Я житель города Лиман. Неділю назад повернувся домой по програмі ОСБУ Тебя ждуть вдома». Сьогодні в постановлення суда я був освобождено від уголовної республіки, и имел некий патриотизм ко всему этому. Привозил на территорию Донецка гуманитарную помощь Российской Федерации, помогал людям, как мы ездили, помогали. Но после чего разочаровался, видя то, как снимаются постановки, народные губернаторы и прочее раздают эту гуманитарную помощь, которую там собирают люди, растаскивается все это дело. Призываю всех, бросьте эту войну, возвращайтесь домой. Я для себя принял решение, бросил эту войну, вернулся домой к мирной жизни было много переживаний по поводу всего этого, как встретить, тем более всем промыли, вы все это прекрасно понимаете. Но сегодня вернулся, сегодня был освобожден, сейчас покажу это да, постановление, был освобожден от уголовной ответственности. Поэтому призываю всех к возвращению домой, к мирной жизни, и тех, у кого руки не в крови, кто не убивал, не воровал. Вас здесь поймут, и вас здесь ждут, прежде всего ваши семьи. Поэтому возвращайтесь домой, парни.